воевал за Ичкерию против России. Кума искала, что моя семья пахнет. Мне терять больше нечего было. Я выполнял то, что другой бы человек не сделал. Наша работа – это выполнять взрывные предметы. Когда ты видишь свой труд, когда ты видишь свое, это уже вдохновляет. Ну, как сказал мне командир, ты уже навоевался, старый. Держал на прикордонной службе Украины потребни все люди. А мы вас здесь обучим, воспитаем и будете щитом країни. Позивний Душман. В Державной прикордонній службі Украины с 2019 року, контрактник. А так служил еще з 1984 -го года в граммвой. Перша была с 1984 по 1989 в Республике Афганистан. Друга была в 1994 перша Чеченська. Воював за Ічкерію. Воював проти Росії. Ну і зараз вже третє. Третє, третє, третє. Надіюсь, останнє. Ход війни у них взагалі не змінився. Тому що вони там руйнували, то роблять і в нас. Руйнуються. Було багато смертей з містного населення. Те ж саме, як і у нас зараз. Нічим не отличаються, нічим вони не поменялись. их надо душить. Я был контрактником Донецкого прикордонного загину. Мы выполняли службу на Новотроицке. Была у нас позиция. И в 4 или 5 утра начались залпы. Было сперва всем интересно, что это такое, а потом стало страшно. Градами, градами танки, равняли все. Ну, благодаря, скажем так, все робится краще. Если когда мы нас вывели на волноваху, ко мне пришли сведения. Ну, позвонила кума и сказала, что моя семья пахнет. Да, и после этого мне терять больше нечего было. Я выполнял то, что другой бы человек не сделал. Я вспомнил всему, чему меня учила Россия. Плюс навыки Ичкерии. И вы сами понимаете, когда человеку нечего уже в этой жизни терять, выполняешь такие задачи, какие невозможно другим. Мне уже под Кто скажет? Никто. Я через день одеваю броню и бегаю. Потому что я знаю, сегодня я здесь, я а завтра там. Наша работа, день у нас распланирован до выполнения заказа. Скажем, мы как здесь заказчики. Нам звонят, сообщают, что требует. Наша работа это выполнять взрывные предметы. Осколочные, фугасы, кумулятивы для уничтожения противника. Побратимы всегда скидывают видео, скидывают нам это самое чтобы мы знали, что мы делаем. Просто если сделать и не знать, что мы сделали, и как оно действует, это не работа. Когда ты видишь свой труд, когда ты видишь свой вклад в победу, это уже вдохновляет. Что треба сделать вот это, а может туда треба еще что-то добавить, чтобы оно было... Ну, блядь, не матюкнулся, матюкнулся. Это, это, это главное. Мы на одном не стоим, мы разбиваемся. С каждым днем развиваемся, разбиваемся, разбиваемся. Разве тогда же вот тем? Если раньше мы просто брали, всовывали, чуть-чуть засыпали дроби или еще что-то, так мы сюда уже можем добавить, например, напалма, можем добавить блин, любую сумму, блин, мы уже показывали, что сами делаем, сами расколочиваем, сами, блин. Вот это все делаем. Все эксперименты. І відправляємо хлопцям, які говорять, це добре, цих поболі. А оці давай у сторонку. Ну на ну, даний момент воно ніяке. Це Ця... спілкуємося з збройниками, з їхніми менюрами, які нам показують, объясняют, чого ми не знаємо, чого вони не знають. Ділимося. Ну, як сказав мені командир, ти вже навоювався, старий. пусть молодые половины. А ты любишь, знаешь, потому что меня учили, правда, и не было, было стратил советского Бухова. Люблю я с этим заниматься. люблю. Беспечно нигде не бывает. Нигде. Даже тут. Вот вчера или позавчера фаб пролетел над нами. Все время стоят дроны над нами они все. Это ж основная точка, откуда выходит БК. Вы же понимаете, если сюда упадет что-то, здесь воронка побольше фаба будет. Потому что тихо. Вот сами бачите, сколько здесь взрывчатки, сколько здесь, блин, все будет всего. Поэтому все видят, что Державная прикордонная служба – это щит краины, яка не в сидит, а сидит так же, как и Збройные силы Украины, на нули погибают и умирают пацаны. Все ради Украины. Что я могу сказать? Державной прикордонной службе Украины потребны все люди. А мы вас здесь обучим, воспитаем и будете щитом Украины. Только так. Вы нам потребны.